Проводим пусконаладочные работы лазерного комбинированного станка Майхонг на 3 киловатта с труборезом. В ближайшие дни сделаем видео собранного станка уже в работе. Размерная зона 1,5 на 3 метра, труборез на 6 метров для резки труб и профиля. Скорость холостого хода станка до 100 метров в минуту. Ускорение 1,2G, скорость резки до 30 метров в минуту. Мы являемся официальным дилером Майхонг. У нас есть в наличии и под заказ станки. При покупке станка мы можем сделать бесплатно пусконаладочные работы. Обращайтесь в контакты под видео.